Мерседеса класса, 168 кузов. Почему стучит передняя подвеска? Подвеска здесь простая, я ее называю гольфовская. Стоит лапа, передний сайлентблок, задний сайлентблок и шаровая простая. Также есть стабилизатор поперечной устойчивости. Вот он крепится к стойке вот на такую тягу. И в ней постоянно разбиваются вот эти вот поворотные кулачки, или как они правильно называются, не суть. Разбивается чаще всего только с одной стороны, как один мой знакомый при мне делал, из двух таких косточек, или как еще называют, разрезал, сваривал, из двух делал одну, и ходило, все работало, ничего, никаких проблем не возникало. Главное сделать все аккуратно, ровно и по длине, что было. Еще одна из проблем, это когда разбивается вот этот сайлентблок на стабилизаторе. Но менять его бесполезно, это уже проверено. Единственное, что можно, что я сделал, я просто взял кусок плотной резины и заложил сюда, закрутил, все. Так она будет держать. Почему бесполезно менять, там внутри протирается, я думаю, кто разбирал, это уже знает. Ставишь новый сайлентблок, а он стучит опять. И люди в шоке. Почему? Ну, а так особо тут смотреть нечего. Простая стойка. Вот и все. Вот, собственно, о чем я и говорил. Разрезать, сварить, прикрутить. Разбиваются они часто. Так что не вижу смысла покупать новую. Со снятием и установкой проблем особо нет. Откручивается легко. Гайка накручена, а здесь контрагается вот этим шестигранником. Есть наружный, лучше намного. Есть внутренний, им немного сложнее. Ну и колеса надо поднакрачивать с двух сторон максимально ровно, чтобы стабилизатор стоял ровно. Тогда она хорошо снимается рукой, одевается.